Да, у нас уже появилась тема, на самом деле, которая все равно будет востребована. То есть уже есть тема, которая будет этой целевой аудитории востребована, если она прошла в интернет. В Америке издательский коллинг сделал себе хорошие деньги на печатной версии. Они делают на основе, они мониторят Google по основным запросам, ну, которые задаются вопросом. А дальше на следующей неделе просто-напросто выпускают аналитическую статью по этому поводу. Вот. И в этом отношении точно так же. Когда вы видите, какое количество у вас просмотров собрала эта новость, ведь тут еще надо отличать комментарии и количество просмотров. Потому что а у кого-то может отсутствовать ну, возможность комментировать. Да? Но если вы увидите, что у вас большое количество просмотров собрала эта новость это автоматически означает, что это уже интересно. Да? Ее дальше <с можно <с уже развивать, собственно говоря, в развернутый материал. Да, конечно. Я, собственно, об этом думал. Наверное, нужно различать новые социально значимые для и не очень социально значимые. Если мы в все социально значимые, то тоже если жимонистики, не хотя не хотя не хотя не знаю, существует факт, события, явления и процесс. Если мы анализируем факты, не погружаемся в явление и процессы, это нам ничего не дает. Мы не видим, какое место факты и события занимает в явлении. Аналитика и разъясняю, что это не просто мелкий факт, это социально значимый факт, находящийся в событии и расположенный в соответственном месте явления. Когда вот такая аналитика делается, это не очень сложно, но для этого нужно, конечно, не знать, и приучать детей анализировать не факты, а, а, а помещать эти факты в события, явления, процессы, тогда это дети растут. И тогда это социально значимо. Спасибо. Итак, у нас есть мнение о новости, о которое мы можем давать на той новости, которая произошла. Какие у нас еще есть варианты школьных новостей, кроме просто Это не новость. Это не новость. Новость это ну, то, что произошло. Да, Мне произойдет. интересно, почему учителя Мериту Александр? Дед? Они спят. Ложи... Нет, он не почему? они Почему? Мы слушаем. что ли? Тут можно просто о тоже самое незначительное новость. А, там, ну, администрация, ну, пошла на один на душу, ну, родина, что-то такое, там, приходили по своим делам сотрудники криминальной там, милиции, ну, по подростковому факторам, ну, зато продолжали провести беседу, там, куличи, а тут и вот, о, Вася, там, к примеру, иди сюда, вот, и знают, что, ну, и начинается, как сейчас, согласно закону, вот это все, раскрутка, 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 администрация выступает под отальство, то на словах это все происходит. Две недели никто не курил. Потому что все знали, что Вася задержали. и только администрация за него заступилась, но это вроде бы, ну, с Васи провели новость. новость, новость для Васи, для инспектора, как раз не провелись. Незначительно. Мы уже подвести таким образом, что она будет... Совсем незначительно. Вот, нет, так вот, создать новости это то, что мы говорили. Мы сейчас это и обсуждаем. А, На самом деле информационные поводы, которые нам помогают, а, это, собственно говоря, создание ну, вот. новостей. Ага. Но, а, можно это сказать, что новость о правонарушении? Или нет? Это корректно или нет? Нет, нет. это не корректно. Нет, это Не корректно. Не корректно. Вообще новая весть. То, что интересно, то, что актуально, то, что, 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 что правильно, то, что неожиданно. Мы ничего не, не знаю. все это, что, не знаю. Просто то, что неожиданно. Новая измерение уже известная. Да. Это очень начало. Я, по сути, не поражаюсь, в каких условиях приходится работать. А мы за каждый да. день начинаем да. работать? А здесь сказали вообще не писать. Она не пишет. Нет, она не пишет. Нет, нет, писатель, Я уже начал писать, вы сказали. Тут только что принесли маркеры, которые стираются. Мне уже страшно представить, что будет все маркером, который принесли. Давайте на бумаге писать, Вот у нас есть хороший, кстати, вот хорошие маркеры черные. это то, что касается того, что происходит рядом. Это то, что происходит в классе, в школе. На самом деле, вот эта близость к аудитории, она является основным критерием. И необычность этой новости. Вау, что-то необычное мы говорим. Смотрите, я не говорил, что создать новость очень легко и просто, еще в том отношении. Мы стали, посчитали, сколько у нас девочек в первом классе пришло с бантиками, да? Это новость, когда мы написали. Ну, это новость на самом деле. Вопрос, насколько она интересна или интересна, это такой вопрос. Но э, стать посчитать там, ну, э, я опять-таки затрудняюсь сказать, что э, завел, убежал, э, средняя длина каблука у старшеклассников. Это новость? Смотрение. Нет. Ну, Но а это новость? Да, ну, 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 то, ну, то есть, если, собственно говоря, ну, собрать эту информацию и подать как новость, это новость? То есть, это, собственно говоря, новости о поддержке. Это та тема, которая все равно интересна этой аудитории, правильно? Да. Ну, корреспонденты нашей газеты образно говорят, да, там, э, отследили там за неделю среднюю длину каблука, да, там, и, и видно, собственно говоря, что все равно никто перемерять, но ну, образно говоря не будет, да, да, <с> Дальше. Получается, это в 2002 или 2004 году вышел Он показывает, что там два эмигранта приезжают в Штаты, они там начинают убивать. Заключается в том, что уже это потом делается для того, чтобы попасть в телевидение. То есть э, ради славы люди идут на то, чтобы сделать что-то противозаконное. И в этом отношении, если мы дадим новость, что самый последний находился в социальной сети, люди будут да, то они будут, будут идти на рекорд на самом деле. Вопрос же заключается в том, что рекорды же бывают разные. Да? И если мы хотим ну, написать, кто там лучше всех закончил. Опять-таки, почему не новость, да? Кто закончил э, из этого класса лучше, и, ну, там, для этой целевой, и кто, можем не писать, кто да? Можем написать там средний балл и все остальное. Но это новости? Новости. Новости средний балл по классу за неделю. Ну, новости или нет? Новость, точно так же, правильно? Это те новости, которые мы можем садиться и высчитывать, вам может давать просто-напросто учитель. То есть, кто... не а, а, это... ну, я, я не знаю, честно, там уже на каком уровне находится компьютеризация в школах, но какой класс стал лучшим по украинскому языку, какой класс стал по-лучшему да, за месяц? Это можно давать? Я не знаю, там оглашается или нет, но ну, в школьной газете это можно давать. Точно так же давать лучшего ученика там, месяца по языку, можно же это давать, ну там по какому-то предмету. Это новость? Ну, это, это точно так же ново. Э, Но ну, вы сами, я же говорю, вот эти темы, которые даются, новости мы придумываем самостоятельно. Новости мы придумываем на самом деле самостоятельно. Новость о том, что в курилке были постоянно замечены там эти четыре человека, и а теперь ну, те, которые приедут, будут проводить... Это курсы, уже не новость. На это уже не новость. Но, а yeah, yeah. тут вопрос на самом деле yeah. что это очень новости у нас у современных людей у американцев новость всегда позитивна у старого света в Европе новость в 17 веке новость была резко отрицательная. ничего нового православная ментальная не на этом, ничего нового новое это плохо потому что Библия еще сказано это очень важная вещь от а собой. Если там отрицательное что-то, то, то не, не путать и путать между новости и знания. Статистика-то не может. А Смотрите, у нас есть кроме предмета, если еще скажет, что кроме него там было 50 учеников, и он набрал самый высокий балл, там, ну, и, и, и еще будет высказывание кого-то, то, то опять-таки это, это точно такая же новость. Какое количество букетов цветов подарили на 1 сентября там, или на день учителя? Это новость или самые распространенные цветы? Это новость опять же, да? То есть это то, что можно там, или какое количество, я не знаю, там открыток подарили, там, или... То есть все, вы можете все, что угодно перевести в новость. Все, что угодно, на самом деле, надо просто сесть и набросать. Спросите у детей точно так же. Какие, о каких новостях, ну, о чем бы они хотели знать, что происходит, допустим, в школе, правильно? <говорит> вот. <говорит> да, можно можно? Можно? Можно. Да. вот. мне кажется, что вот эта беседа наша, она должна все-таки ну, такой... не, не навязывать. Если вы собираетесь воспитывать, вы неявно навязываете свой жизненный опыт возможно, Но если мы, скажем, проведем исследование, и мы увидим, что их интересует юмор, на гороскоп, и наполним этим газету а школьную. Конечно, читать я да? не буду. но смысл школьной газеты какой? Да. То есть мы можем использовать это как метод привлечения внимания, но вложить туда что-то что еще. В этом заключается медиа педагогика, когда учитель, ученик, партнеры, и он не явно, как бы это их мысли, а он им на основании своего жизненного опыт, Это, это, это правда. Я полностью с вами согласен. Смотрите, мы, э, я же точно так же не делаю весь продукт. Я знаю там три темы, которые интересуют. Я могу половину газеты отдать под кулинарный рецепт, а вторую половину под здоровье. Можно было все остальное не делать, потому что это две основные темы, которые интересуют, там больше 50, да, 50 Суть заключается в том, чтобы наши газеты начали читать, да? Не говорить. И а, на самом деле дом состоит из кирпичей, точно так же газета состоит из рубрики, она состоит из частей. Мы с вами мы сейчас перешли к одной из частей просто газет, это новости. Да? Мы по рубрикам, мы вот, вы набросали там те темы, которые интересны. И вопрос же заключается в том, что а, есть обязательные атрибуты, опять-таки, да, которые там присутствуют у меня в газете, это анекдоты, там юмор, но они создают имидж, что эта газета создана правильно и привлекает к ней. Но человек, когда получает эту газету, он в результате ее читает всю. Но если бы там не было этих составляющих, то вполне возможно, чтобы они не брали бы эту газету. Вот идет речь о чем. Это вот, это как, знаете, ингредиенты, да, благодаря чему будут опыты. Да, да, да. И понятно, что у вас там как у учителей стоят ну, другие цели и задачи. Но мы не выполняем эти цели и задачи, если газеты никто не выпускает, ну, не читает, потому что получается мы выпускаем сами для себя. То есть мы там, можем быть, перед собой э, чисты в том, что мы это выпустили, да, там, попытались, а то, что нас не поняли, ну это ваши проблемы. Да? People is how, образно говоря. Так это все равно вопрос, что это опять-таки не только для того, чтобы people хау, потому что мы еще поговорим, вот и то, что я говорил, кто автор. Ваша задача просто-напросто курировать этот процесс. Не жестко, все равно вы на последней руке будете за это отвечать. Это все понятно. Но вопрос заключается в том, чтобы это было эффективное сотрудничество, партнерство. А если вы будете пытаться через детей донести, через ну, тех, кто будет за вас писать детей ты должен показать вот это, вот он это не сумеет. Он может наполовину даже вас не понять, какую мысль вы хотите донести. Это как в анекдоте папа то есть, только что -то разговаривал. Да? То есть вот это ну, точно такая же ситуация. Вы можете писать какую-то колонку редактора, где вы вот то, что хотите донести. Мы, у меня периодически разговор там происходит, она, вот, ее тема какая-то зацепила, она там хочет. И говорит, все, пожалуйста, хотите, пишите. Вот вы считаете, хотите, пишите. Колонка редактора, пишите. Все остальное это контент, который востребован аудиторией. И опять-таки, если мы говорим вот этот баланс, да, то, что образовательно просветительское вы поднимаете любую тему, вы уже даете мнение учителя, мнение психолога, мнение, ну, и разные мнения идут. Вы уже это сделали, вот здесь вы сделали. Но чтобы они подошли к газете, надо, собственно говоря, иметь эти рубрики, которые им интересны. В противном случае они просто и более того, я могу сказать, что обсуждаться будет больше средняя длина каблука дальше. В этой, но где они это прочитали, они это прочитали в школьной газете, правильно? И это опять-таки повышает, собственно говоря, уровень школьной газете, степень доверия к этой школьной газете, правильно? И, соответственно, уже через эту призму та информация, которая проходит, приходит, это уже вот тот партнер для тех, кто читает. Газета должна стать партнером для учеников вот э, роль родителей э, родители приходят к тому, что ты должен быть э, другом да, ребенка, а не родить, ну, а не, ты проходишь уже этап, чем старше, ты уже становишься, должен стать другом, партнером, когда вы говорите, собственно говоря, на понятном друг другу языке. По новостям. Вообще, сейчас да. я что это очень интересно научить детей сказать, как в, в обыденной жизни увидеть новость, Конечно. делать ньюснейки. Да, это, да, это очень важно. Иначе вот идет жизнь школьная. серая будущее, нужно как, а вот, и увидеть да. да, и серый будущий жизни, сколько найди новость. Это, да, это, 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 замечательно. Да, если собрать все деревья, которые, да, или количество деревьев, посчитать их высоту в школе, в школе, да, в школьном дворе, это сколько будет?

Ну и больше весит, правильно? Да То есть на самом деле это вещи, которые на самом деле можно подавать, и они будут очень интересны, правильно? И об этом будут, и об этом будут говорить во всей школе. Что оказывается 11 Б весит там на 30 килограммов больше, чем 11 А. Нет, так это же будет интересно, правильно? Или если посчитать количество жвачек, которые там, собственно говоря, и что можно сделать с этими жвачками? Да? То есть если там их приклеить к чему-то, да, то дворник будет там, ну, в общем, тут найти все эти темы. Или количество мусора, которое остается. Да? То есть самый грязный класс. Ну, самый грязный класс, пожалуйста. Очень же легко определяется.